сегодня буду снимать тренинг-влог третий, либо просто влог третий. Напишу тренинг-влог. Сейчас я, короче, иду потренить или погулять с друзьями. Я звал троих друзей. Вижу только одного. Идем к первому. Пидорасику. Что это, блядь? А... Мальчик тренит. А где эти пидоры? Опять какая-то хуйня. А? Не, только сейчас пришел. Я только когда там начал идти, начал снимать. Второй, блядь, нужно было. Много суки, но я одинок. Вас так много суки, суки, но я одинок. Вас так много суки, суки, но я одинок. Вас так много суки, суки, но я одинок. Эй, мне так хочется любви, розы, грезы при свечах. В темной комнате одни и томление в глазах. Вас так много суки, суки, но я пиздобол. Вас так много суки, суки, но я пиздобол. Вас так много суки, суки, но я пиздобол. Вас так много суки. Приняли, сейчас пойдем попробуем залезть на дом. Суки, но я пиздобол. Вас так много, суки, суки, но я пиздобол. Вас так много, суки, суки, но я пиздобол. Не встречая, сука, дважды ее имя мне не важно. Эти суки словно клоны издают тупые стоны. Не пишите мне ночами, все равно я не читаю. И хотя сейчас я с вами, вы не те, о ком мечтаю. Я не ставлю лайки, сука, я их только собираю. Лучше расскажи подругам, обо мне не мечтаю. Не дарю цветы подружкам, никогда не покупаю. На руках набил две розы, полюбуйся, разрешаю. Распущу свою косичку, волосы мои как фетиш. Суки знают, что такие вряд ли у кого-то встретишь. Суки ходят под гипнозом, голос мы тому причина. Хоть веду себя и с ними как приличная скотина. Хочешь стать моей подружкой, знаю, хочешь, но напрасно. Я один, и это, кстати, охуительно прекрасно. Все, зашли. Вот и крыша. Давай. Отсюда можно смотреть, кто в первой школе гуляет. Никто. О, слышишь, снова? Слабо крикнуть?